Уже светло. И облачно, пасмурно. Небольшой туман. Всем привет, ребят. 3 часа 28 минут. Хотел ровно в 3 часа встать. Не смог. И сейчас я бы еще поспал. Дождик идет. Небольшой. Печка еще дымится. Вот. Погода так себе. Ну, вода за сутки примерно сантиметров 10, наверное, поднялась. Моторки гоняют. Я слышал несколько раз. Ну, всю ночь ездят, короче. Но выстрелов нету. Выстрелов нету. Как ни странно. Жарко было очень спать. Было жарко. Дверь всю ночь открытым был. Птицы не умолкали. Прям в ушах звенит. Вот такой гул птиц всю ночь. Буду завтракать. И, ребят, сегодня я съезжу на вторую избу еще. Конечно, погода не очень, но надо съездить. Проведаем вторую избу. Здесь порядок навели. Съездим туда, там посмотрим, что и как. Вот слышно, еще моторка спустилась там. Гудит, идет. Так, на улице не скажу, что холодно. Плащ не взял. Вот думал, вот чувствовал, надо было бы плащ взять, но вчера солнечно было, думаю, авось дождя не будет. А хотя РП5 показывает. Но показывала на завтра дождь, друзья. За всю ночь вот так прогорело. Чуть-чуть осталось. Ну вот, примерно так, ребят. Просыпаемся. Будем завтракать. Кругом птицы. Вчера вечером, когда уже я не снимал ничего. Знаете, у меня смартфон есть с собой. И на смартфоне там GPS и карту там закачал на смартфон. И дай, думаю, без интернета попробую, работает, нет. Тут кружился, короче. Оффлайн карту закачал. Все четко работает. Даже трек, как сказать, остается. Надо было мне эту карту, ну, как бы испытать GPS, включить, и когда вот прогулялся я вечером, вечерний поход надо было все заснять, сколько километров прошел. Ну, блин, честно слово, дождик-то начинается полным ходом. Надеюсь, видно, капает. Только противный дождь, наверное, выйдет. Моросящий, долгоиграющий, потому что все затянуло. А может и утренний дождь. Как дед говорил, утренний дождь — это гость. Может рассосется все еще. Ладно, пускай. Сейчас я затоплю костер и поставлю чайник. Тут вот так все закрыто только вон. И все, всю зиму так было. Сейчас 2 утки пролетели. Тихоря летают, блин.
Пара только пролетела и все. Так, тут оставлю. Здесь еще открыть надо. Ой, прижало, блин. Ну вот такая вытяжка, как бы, чтобы насквозь продувало. Здесь 2 отверстия и там сплошное отверстие. Там выше на повороте рябчик еще свистанул. Даже рябчик живой есть. Ну и тут все открыто. Сейчас вот я сел, и на глаза попалось. Березовый сок я тут написал по-своему зарава. Если бы не эта запись, я вообще про березовый сок и забыл. Надо сходить, посмотреть березовый сок. Нагрел я суп. Остатка немножко уже осталось. Прям так с котелкой я буду кушать. Что нравится от такого. Ну, выборочно, потому что супа очень много, еще аппетита с утра у меня такое нету. Только встал и сразу завтракать как-то. Хоть водички похлебаю и сразу же сходим за этим березовым соком. Но вчера я поставил, не знаю сколько там набежало. На другое дерево поставил. На первом дереве там 2 глотка только вышло. Совсем забыл. И ведь никак вспомнить не могу. Только запись мне помогает еще. Голова занята другими мыслями. Вкусно. Есть можно. Но не похоже, что это цыпленок. У цыпленка мясо белое, а это какое-то красноватого цвета. Не знаю, что за страус тут. Да. Надо сходить, пока не забыла. Может, сока и нету, но котелок все равно надо принести в избушку. Там избушку оставлю. Это дежурный котелок. Чайник, котелок в избушке там. Для любого пользования. Кто захочет, пусть пользуется. Блин, дождик-то немножко моросит. 2 выстрела я услышал. Где-то вот тут, наверное, у меня. Ух, ё-моё. Котелок полный. До сих пор капает. Полный котелок, ребят. Вот это да, надо полторашку куда-то залить, что ли. Такой полторашки нету. Вот, вы смотрите, деревья разные. Где-то бежит
а где-то вообще нет. В одном дереве, такое толстое большое дерево, 2 глотка. Здесь, блядь, полный котелок. Думал, утки. А нет. Еще вот этот мусор надо. Вот такого цвета. Не думайте, что он такой прозрачный, а он какой-то вот, ну, вот видите, это настоящий березовый сок. Настоящий. Сейчас этим можно напиться вдоволь. Попробую. Ой, бля, холодный. Знаете, вот немножко берестой вот так чуть-чуть пахнет. Сегодня дождь такой, и вот все время объектив будет этот сырым. Ну, одним словом, не знаю, что и делать. Забирать эту воду или выливать. Потому что у меня и полторашки, наверное, нету. Ой, не помню там. Откуда он может быть тут? Здесь точно нету. Там еще для всяких нужд приносил там целый мешок. Тут у меня прикол, приманки, привада. Для смолы вот. Гнать смолу это все дело. То есть она, полторашка. Вон она. Вот, блин, погода. Расстраивает меня эта погода. Ну, полторашка. Больше не надо. Да и это, наверное, не знаю, там, выпьют, не выпьют. Может, гостинцем увезу домой. Такая полторашечка. Ребят, я встал после 3 утра. 3:28, наверное, было, или 3:20. Сейчас уже время 8 часов 11 минут. Никак я не могу выехать, потому что начался дождь и не прекращается. Прям лед. У меня плаща нету, я в этой одежде. Если я выеду через пару километров, я буду сырым. Я уже валялся, блин, спал. По-новому затапливал печку, немножко там подогрел избу там. Но, в общем, высыпаюсь конкретно. Ну и погода совсем. Ну вот я уже все убрал. Я уже готов стартовать.
Погода, вот смотрите, как что творит. Льет дождь. Дым идет уже с южной стороны. Пасмурно совсем погода. Интернет не ловит, к сожалению, посмотреть хоть что показывает там РП5. Пока сижу в избе. Я не знаю, что делать. До обеда примерно могу я. В принципе, если до обеда посижу, я еще ничего не потеряю. Другого варианта нету просто у меня. Просто переждать этот дождь и все. Самое главное, чтобы он на сутки не зарядил там. Так, ребят, я собрался. 9:30 сейчас. Уже время. 10 час. Все в чистоте порядка оставляем. В печке еще немножко дров осталось. Вот, ладно. Спасибо этому дому. Пойдем к другому дому. Немножко так приоткрытым оставлю, чтобы птицы не залетели, как в прошлом году трясогузкой. Залетели, блин. Дождь. Немножко, чуть-чуть. Как будто, как сказать, ну, моросящий дождь. Уже ждать некуда. Время-то идет. Надо ехать. Решил я съездить до второй избы. До второй избы съездим. А на эту избу уже приедем на УАЗике. Походы будут на УАЗике. На лодке. Может быть проходным еще. Когда я буду, еще у меня будет поход на вторую избу один раз. По большой воде. Но может остановлюсь. А так, чтоб с ночевкой. Только будет в июль месяце. Ладно, поедем. Хорошенько понемножку. Тут все чисто оставляем. Чистота, порядок. Смотрите, какая большая вода. Ну, потихоньку вода поднимается. Медленно она идет вверх. Пол лодки воды уже. От дождя, после таких дождей еще больше пойдет вода. Так. Ладно. Сюда. Да туда. Снимать буду минимум. Сами видите, понимаете. Дождливую погоду не поснимаешь много. Вот так. Будет что-то интересное, буду включаться. Опачки. Небольшой туман на реке. Вроде терпимо, сейчас дождь. Моросит, но смотрите, как сосульки висят. Сейчас сыро.